Всем привет из Сибири. Крик души, отзыв о подшипниках опоры стойки Калина Ревмашпром. К сожалению, у меня не осталось ни упаковки, ничего не осталось, но заказаны они в магазине Автоподвеска. Парням с магазина претензий нет. В чем проблема? Скрипит опорный подшипник в сильную жару после 25 градусов. Видео на эту тему было у меня, но там немножко по-другому было. Я перепутал подшипник. Видео называлось «Стучит, хрустит пружина в чашке передней подвески». Видео набрало много просмотров. Там я накосячил, это все описывал, перевернул подшипник обратной стороной. В результате он потерял подвижность, и у меня пружина ходила в нижней чашке самой стойки. Сейчас у меня все в идеале, но увидите, я позже покажу, пружина демонтирована. Идет невозможный скрип. Скрип идет в салоне с закрытыми стеклами, скрип идет с открытыми стеклами. Как я определил, помощник мне качал руль, и просто-напросто я вот сюда, даже не ухо приложил, на расстоянии 20 сантиметров наклонил голову, естественно, на заведенной машине, чтобы работал электроусилитель руля. И слышно скрип. Если вы прикладываете руку, здесь вы никакой вибрации не ощущаете. Скрип идет как будто бы изнутри. Но на самом деле он идет не изнутри, а вот буквально вот на таком расстоянии, тут я не знаю, миллиметров 20 вниз всего, максимум 30, стоит опорный подшипник. Можно также спокойно одному, вам самому покрутить руль правой рукой, а левым ухом послушать. Вы прекрасно это услышите. Далее смотрите, в чем причина. Стойка демонтирована, все демонтировано, и стойка в тисках. Сейчас я вам покажу, в чем была проблема. Итак, в чем проблема? Специально вам показываю подшипник вскрытый. На одной колени менялся с левой стороны буквально неделю назад. И подшипник, который я снял со своей черной Калины. В чем засада? Вот посмотрите, подшипник вскрыт. Смазки более чем достаточно. А вот подшипник установлен, который скрипел жестко. Этот скрипел с одной машины, этот с другой. Вот посмотрите, какое количество смазки. Она вышла даже вся. То есть смазки навалом. Но тем не менее подшипник скрипит. Почему так происходит, я не знаю. Либо это какая-то неточность изготовления, либо пролетели по каким-то зазорам. В общем, мне, как простому владельцу, впрочем, как и вас, этот момент мало волнует. Взамен я установил подшипник Триали. Триали у меня доверие есть. Много я ставил запчастей всяких от этой фирмы. Никогда не было никаких проблем. Но вот видите, один подшипник установлен, второй я сейчас буду устанавливать. Но все-таки дополнительно я его смажу. Смажу своей смазкой. Чуть позже покажу Shell Retinax. У меня есть запасы еще с доисторических времен. Смазка для подшипников, работающих в очень тяжелых условиях. И правду сказать, на другой машине поставил, неделю отъездил, примерно километров 500. Ощутил плавное вращение руля, никаких проблем нет вообще. Так что эта проблема решается только заменой другого подшипника, и не покупать подшипники Ревмашпром. Это не подшипники, а полный отстой, который при обильном, я бы сказал, наличии смазки и при всех атрибутах вроде как нормального подшипника в жару абсолютно не работают. Вскрыл подшипник. Посмотрите. Смазка есть, но поменьше, конечно, чем в этом подшипнике. Надо сказать, что в нем смазки больше, а он скрипел гораздо сильнее, чем этот. Но на каком основании она вышла сюда у нас под внутренний ободок? Родные подшипники у меня на черной Калине проходили 120 тысяч. Я когда вскрыл, также были шарики, все так же. Все они были в наличии, но смазки не было вообще. И тем не менее подшипник не скрипел. Я их заменил профилактически, просто при полной замене стоек, шаровых, рулевых наконечников. Но здесь же пробег не превышает, я затрудняюсь сказать, максимум 10-15 тысяч. И напарываешься на такое недоразумение.
Есть ли смазка в подшипниках Триалли? Кстати, посмотрите, сделан он в Индии. Про Китай нету вообще ни одного слова. Ну, посмотрите. Вот как хорошо видно. Шарики, смазки, короче, навалом. Ну, смазка какая-то похожа на водостойкий литол. В общем, непонятная какая-то смазка, если честно. И вот, я вам повторюсь, вот у меня своя смазка Shell Retinax для подшипников, работающих в тяжелых условиях. Смазка уже старая, сейчас Shell выпускает немного по другим названиям. Но, тем не менее, я всегда везде все и смазываю, нет никаких проблем. Далее, как открыть подшипник? Ни в коем случае не открывайте, как вот здесь открыто. Вот, и давайте сравним, кстати, пластмасску. Вот видите, низкокачественная пластмасса от Ревмашпром и пластмасса от Реали. Но, может быть, со временем она потемнеет от условий эксплуатации, не знаю. Но различие видно. Так вот, ни в коем случае вот так вот не вскрывайте, как у меня вскрыто, это уже на выброс, потому что потом замучитесь собирать шарики. Каким-то, может быть, своим способом, только вот так вот поднимаете один край буквально процентов на 20, расклиниваете спичкой, какой-нибудь тонкой отверткой и потихонечку закладываете смазку, потом подшипник сжимаете и проворачиваете. То есть мажете с одной точки, за 3-4 проворота у вас полностью подшипник помажется. Потом от греха подальше соединяете, успокоившись тем, что вы не потеряли одного шарика. Ну и, собственно, монтируете его на стойку. Подшипник смазан и установлен на место. Хорошо видно, вот, во-первых, плавное очень вращение тугое, ну потому что туда этой смазки Shell я засунул по самой не хочу. Ну и вот также видно синий ободок от смазки. То есть полностью весь сепаратор у нас есть забит. Что касается других звуков, стуков, скрипов, вообще в частности, шаровая, она скрипит совсем не так, как опорный подшипник стойки. В основном она скрипит, либо там бывает даже немножечко подстукивает. При сильных углах поворота руля, при съезде с бортика с какого-либо с вывернутым рулем, при проезде под сильным углом лежачего полицейского, идет скрип такой, он более по средним и низким частотам. И, ну вот у меня было такое. И более он такой сильный даже. А амплитуда меньше, чем на подшипнике опоры стойки. Рулевой наконечник, он не скрипит, а вот ездил я с убитым рулевым наконечником, как-то покупал машину. Звук, как будто вы едете, у вас кто-то стучит кувалдой по подкрылку, под колесу. То есть никаких скрипов нет абсолютно, просто он разрабатывается. Вот этот, видите, тугой. Ну, новый, я даже не могу сдвинуть его. Разрабатывается, все говорят, стучит как джойстик, и от него стук, от него никакого скрипа нет. Рулевой редуктор, что у вас рулевой редуктор какие-то были звуки, в основном там идут от опорной рейки, там какие-то стуки. Они совсем не такие. Скрипов там нет. Чтобы там были скрипы, я не знаю, там надо проехать 1 000 000 километров, и тогда редуктор у вас уже другими всякими проблемами даст о себе знать. Это однозначно выброс, либо полная переборка. Вот. Привод, с этим тоже все непросто, но он в основном стучит при движении. Да и не в основном, а всегда. То есть, вернемся к началу. Машина у вас стоит в статике, вы или помощник качает руль. Шаровая у нас не задействована, ну, практически не задействована, потому что автомобиль стоит прямо. Она только у нас поворачивается, а вот в этом положении она не играет. Привод у вас стоит, рулевая тяга, она присутствует, но у ней скрипа такого быть не может, у ней только стук. Остается методом исключения опорный подшипник. Вот и все, парни. Всем удачи, до новых видео.